Знаменитая фраза «Как тебе такое, Илон Маск?» сегодня изменилась на возмущенное «Это что такое, Илон Маск?». Глава компании SpaceX, как и обещал, начать поставлять в американские больницы новые аппараты АЛФ своего производства. И что же, открыв коробки с лейблом Tesla, врачи клиники в Колорадо обнаружили там технику другой фирмы ResMed. Мало того, думали, что это реальные аппараты для реанимации, а это приборчики для лечения храпа. То есть легкие они, конечно, вентилируют, но пациентам с пневмонией мало помогут. На аграрном рынке в грузинском городе Поти для посетителей ввели правило отдавать все имеющиеся наличные специальному сотруднику, который производит их дезинфекцию с помощью антисептика и утюга. Отмечается, что обеззараживающей жидкостью обрабатывают металлические монеты, а бумажные деньги гладят утюгом. Кроме того, на рынке проводят термоскрининг граждан, им также раздают перчатки. Подобные меры предприняты для предотвращения распространения коронавируса. На текущий момент число инфицированных в Грузии составляет 170 человек, 2 пациента умерли, еще 36 выздоровели.